портрет Александра Маккуин, очень известный модельер. Выполнена в стиле поп-арт, цветная графика, очень декоративная работа, очень хорошо подходит для пустого интерьера, для заполнения пространства. Это портрет Дона Алехандро Рабайна. Это, можно сказать, крестный отец кубинского табака. Это одна работа из серии, которая включала 6 портретов, посвященная кубинским сигарам. Эта работа называется «Через призму бесконечности». Это психологический портрет моего лучшего друга. Тут как бы представлены образы, которые у меня с ним связаны. То есть как я воспринимаю его характер через себя. Розовое дерево или, может быть, пейзаж, в принципе, навеян собственными мыслями. И вторая работа – это работа из серии, которая отображает, собственно говоря, мое видение человеческого отношения друг к другу. Образование необходимо, я считаю. Ну, нельзя просто быть, или совсем надо быть гением, чтобы вдруг. Ну, конечно, нужно учиться, нужно знать, что вообще происходит в мире, кто что делает в изобразительном искусстве. В институте все равно ты рисуешь намного больше, чем если просто рисуешь дома. Плюс тебе дают советы. Мне кажется, что без этого вообще никак. У меня есть одна очень хорошая подруга. Она никогда не умела рисовать. Она сейчас очень известный художник, иллюстратор, и только потому, что она сама научилась рисовать. И такой техники, как у нее, ни у кого нет. Вот это ценно. Вообще изначально все равно каждый художник для себя рисует. Потом, когда он уже видит путь, как можно это или продать, или о себе заявить, я совмещаю. И так вообще делаю для себя, а потом в результате оказывается, что это неплохо и кому-то нужно. Я получаю от этого дикое удовольствие. Я знала, что я хочу заниматься всегда только этим. То есть, чтобы моя работа была мне в удовольствие.